안녕하세요. 여기는 대한민국의 수도 서울입니다. Здравствуйте, здравствуйте, с вами снова Сеул, и это Корос FM. 저는 아나운서 원기범입니다. На своем месте, как всегда, MC всея Кореи Вон Ки-бом. 코러스 FM을 함께 진행하는 제 짝을 소개해드리겠습니다. 올리 씨, 반가워요. 반갑습니다. И с вами также я, Олли. Очень приятно снова со всеми с вами услышаться. 저희 코러스 FM은 여러분이 좋아하시는 K-팝과 시사 상식, 한국 관련 뉴스를 통해서 한국어를 배우고 한국과 한국 문화에 대해서도 새롭게 알게 되는 프로그램이죠. Как всегда напоминаем, что Корос FM — это передача для тех, кто интересуется Кореей, корейской культурой, слушает корейскую музыку, возможно, изучает корейский язык. Программа сделана для того, чтобы вы, конечно же, смогли познакомиться со страной поближе. 늘 저희 프로그램을 애청해 주시는 애청자 여러분들을 위해서 특별한 선물 이벤트도 준비를 했습니다. Для всех, кто нас слушает, мы всегда в своем рукаве держим несколько подарков, призов. 방송 뒷부분에 한반도 뉴스를 들으시고 북한에 대한 여러분들의 느낌이나 소감, 기타 자유로운 의견들을 유튜브나 페이스북에 댓글로 남겨주시기 바랍니다. Обязательно слушайте наш выпуск до конца. После финальной части передачи «Новости с Корейского полуострова» оставляйте свои комментарии о прослушанном на наших страничках ВКонтакте, в Ютубе или в Фейсбуке и ждите призы. 좋은 글을 보내주신 분들께는 추첨을 통해 한국 아이돌의 최신 CD 등 푸짐한 선물을 보내드립니다. Из лучших авторов мы выбираем, как всегда, тех, кто получит от нас разнообразные подарки, включая последние новинки, последние диски ваших любимых K-pop-исполнителей. 코러스 FM의 VK 따로 있죠. 그렇죠. 예, 그리고 페이스북도 있어요. 네. 예, 페이스북이나 VK에서 코러스 FM 검색하시면 되는데 한번 방문해 주셔서 좋아요, 공유, 청취 소감, 댓글 부탁드릴게요. Всегда мы говорим, напоминаем о том, что у нас есть странички ВКонтакте, в Фейсбуке. Если у вас есть трудности с поиском, вы просто можете набить Корос FM в поисковой строке, и наш аккаунт вылезет сразу в поисковом листе. Обязательно заходите, ставьте лайки, передавайте друзьям и оставляйте, конечно же, свои комментарии. 또 하나, 유튜브에 구독 신청도 해주세요. Обязательно подписывайтесь на наш канал в YouTube. 여러분의 작은 관심과 사랑이 저희에게는 큰 도움이 됩니다. Нам важен даже ваш самый маленький интерес. 함께하는 코러스 이야기, 코러스 FM입니다. С вами снова Корос FM, говорим о Корее и России. 먼저 K-팝으로 한국어를 배워보는 시간이죠. Первая часть нашей передачи, и будем слушать сегодня с вами очередную K-pop песню. 이번 방송이 우리 애청자 여러분을 만나는 33번째 시간입니다. Уже 33-й выпуск по счету, поэтому, как вы можете догадаться, до этого мы прослушали 32 песни. 그동안 최신 K-팝, 그것도 인기가 정말 그쵸. 많은 곡들 위주로 Самые 소개해드렸어요. свежие, самые новые, все, что самое популярное в Корее. 네, 그동안 어떤 곡들을 배워봤는지는 유튜브, 네. 페이스북, VK를 통해서 지난 방송 들으시면 되겠습니다. Все, что мы прослушали до этого, вы можете, конечно же, найти на нашей страничке ВКонтакте, в Ютубе и в Фейсбуке, конечно же. 그러니까 이 방송 외에 32개 방송을 더 들으실 수 있다는 얘기예요. Кроме того, что вы слушаете сегодня, можете еще 32 песни послушать. 오늘 배워볼 노래는 바로 이 노래입니다. Ну а сегодня у нас вот эта песня. 처음에는 널 알아보게 됐어 서로를 불러왔던 것처럼 내 혈관 속 뒤에 네가 말해줘 내가 찾아 헤매도 너라는 걸
집중해 좀 더 세게 날 이끄네 태초의 DNA 네가 널 원하는데 이건 필연이야 I love it 우리만이 true love it 그녀를 볼 때마다 서술아 책임오나 신기하게 자꾸만 숨이 멎는 참 이상한 설마 이런 게 말로만 듣던 사랑이란 감정일까 애초부터 내 심장은 널 향해 두니까 하지 말라 이 모든 건 우연이 아니니까 우리 완전 달라 baby 운명을 찾아낸 둘이니까 우주가 생긴 그날부터 계속 몸안의 세계를 넘어서 계속 우리 전생에도 아마 땀생에도 영원히 함께니까 모든 건 우연이 아니니까 운명을 찾아낸 둘이니까 돌아보지 말라 운명을 찾아낸 우리니까 후회하지 마라 baby 영원히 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 함께니까 걱정하지 말라 모든 건 우연이 아니니까 우리 완전 달라 다른데 운명을 찾아낸 둘이니까 DNA 우연이 아니니까 우연이 아니니까 오늘 함께 배워볼 K-팝은 방탄소년단 BTS의 DNA라는 곡입니다. Сегодня мы слушаем песню группы BTS, которая называется DNA. 인기 정말 많은 노래죠. Очень популярная песня сейчас. 이 노래 가사로 한국어를 배워볼게요. Посмотрим давайте на то, о чем они написали эту песню. 첫눈에 널 알아보게 됐어. Я узнал тебя, как только увидел. 서로를 불러왔던 것처럼 Мы как будто пришли на зов друг друга. 내 혈관 속 DNA가 말해줘. Словно мой ДНК говорит мне. 내가 찾아 헤매던 너라는 걸. Ты, та, кого я искал все это время. 우리 만남은 수학의 공식, Наша встреча — это математическое уравнение, 종교의 율법, религиозная заповедь, 우주의 섭리, провидение небес. 내게 주어진 운명의 증거. Это доказательство того, что судьба существует. 너는 내 꿈의 출처. Ты — источник моих снов. 너에게 내민 내 손은 정해진 숙명. Моя рука, протянутая к тебе, — это судьба. 걱정하지 마, love. Не волнуйся, просто люби. 이 모든 건 우연이 Ведь 아니니까. это все не совпадение. 우린 완전 달라, baby. Мы с тобой такие разные, детка. 운명을 찾아낸 둘이니까. Но мы же нашли свою судьбу. 우주가 생긴 그날부터 계속. Со дня сотворения мира. 무한의 세기를 넘어서 계속. Сквозь бесконечные миры. 우리 전생에도 아마 다음 생에도 영원히 함께니까. И в прошлой жизни, и, скорее всего, в следующей мы всегда будем вместе. 이 모든 건 우연이 아니니까. Потому что это все не совпадение. 운명을 찾아낸 둘이니까. Это же мы, которые нашли свою судьбу. 난 너에게만 집중해. Все мои мысли только о тебе. 좀 더 세게 날 이끄네. Меня все затягивает сильнее. 태초의 DNA가 널 원하는데 С самого начала мой ДНК говорил мне о том, что ты нужна мне, только ты. 이건 필연이야. Вот это судьба. 그녀를 볼 때마다 소스라치게 놀라. Каждый раз, как я вижу ее, я удивляюсь. 신기하게 자꾸만 숨이 멎는 게 참 이상해. Это так странно, даже дыхание замирает. 설마 이런 게 말로만 듣던 사랑이란 감정일까? Это не та ли любовь, про которую все говорят? 애초부터 내 심장은 널 향해 뛰니까. Ведь с самого начала мое сердце стучит только для тебя. 돌아보지 마라. Не оглядывайся назад. 운명을 찾아낸 우리니까. Мы уже нашли свою судьбу. 후회하지 마라. Не жалей, не сожалей ни о чем. 자, 방탄소년단의 DNA 가사였는데요. 너무 거창하다는 생각 안 들어요? 조금 조금 들죠? 조금 들죠. 우주가 생긴 그날부터 우주가. 우주. 그렇죠.
무한의 세기. Бесконечные миры, все из космоса пришло, ничего не запланировано, в смысле, ничего не случайно произошло, да, все это было предназначено, как записано в ДНК. 연인을 만난 거잖아요. 그쵸, он встретил любовь 운명의 свою. 누군가. 이게 방탄소년단의 남자들이니까 그냥 운명의 여인을 만났다고 그쵸, 하자고요. 첫눈에 알아봤는데 나의 DNA가 막 부르는 거예요. 자, 저 여자야, 저 여자야. Он увидел 네가 свою 찾아 헤매던 그 운명의 여자야. судьбу свою увидел, и вот сразу у него, грубо говоря, да, как он говорит, ДНК заговорил, то есть аж прям в крови все закипело, как он понял, что вот это оно, прям почувствовал кончиками пальцев, грубо говоря. 가사가 멋져요. 그쵸. 수학의 공식. 수학의 공식은 뭐예요? 틀릴 수 있어요, 그쵸. 없어요? 공식에 그대로 대입하면 그대로 있죠. 무조건 맞죠. 올리 씨는 수학 잘했나요? 해석해줘요. 통역. Да. 통역해줘. Это как уравнение, он говорит, математическая такая любовь, потому что уравнение никогда не может закончиться, в смысле, решиться неправильно, да, поскольку формула всегда точная есть, значит, точно это именно она для него. Спросил Кибом, хорошо ли я занималась математикой в школе, но вздохнул на вопрос, да. 그 한숨으로 다 대답이 됐어요. 네. 그 다음에 너는 내 꿈의 출처다. 네. 내 출처가 뭔지 알아요? 시작되는 건 나오는 거. source 같은 거. 그렇죠, source예요. 아, 이거 참. Ты источник моих снов. То есть не то, чтобы ты появляешься в моих снах, а это из-за тебя у меня появляются сны. Ты заставляешь меня вот мечтать во сне, да, получается? 이 모든 건 우연이 아니고 Поскольку 필연. это все не совпадение, это все было так предназначено. Вот поэтому так все случилось. 네. 그러니까 수학의 공식은 필연이잖아요. 거기 그쵸. 대입을 쫙 하면 그쵸. 답이 나오는 게 우연히 나오는 게 아니잖아요. Кстати, даже уравнение математическое, да, это же не судьба, ну, не случайность какая-то, оно же не просто так вот решается, потому что уже так было вот назначено, предначертано. 우리가 보기엔 완전 사랑에 빠졌는데 사랑이라는 очень сильно 단어를 влюблен. 나중에야 써요. 이런 게 말로만 듣던 사랑이라는 감정이니까. 그거 이 사람, 이 말하는 사람, 노래하는 사람 난 몰랐나 봐요. 누가 봐도 사랑인데, 그죠? 그쵸. 또 멋진 말. 애초부터 내 심장은 널 향해 뛰니까. 그쵸. Такой вот, да, вроде бы песня о любви получается, но вот само слово «любовь», оно прям в самом конце только появляется, да, то есть как бы описывается все по-другому, другими выражениями, и, возможно, как бы посыл такой, что сам говорящий, сам поющий до конца не понимает, что это именно любовь на него свалилась. 방탄소년단 BTS는 대한민국의 보이그룹이죠. Да, это мальчиковая группа корейская, как мы знаем, состоящая из 7 участников. 방탄은 총알을 막아낸다는 뜻인데 Что, как вы все знаете, они пуленепробиваемые. 10대와 20대들이 당당히 자신들의 음악과 가치를 지켜내겠다 이런 뜻이 있습니다. Послание, название этой группы говорит следующее примерно, да, всех вас, наших любимых фанатов, мы как пуленепробиваемый жилет защитим своей музыкой. 예, 데뷔는 한지 꽤 됐네요. 2013년에 데뷔했고요. Да, в 2013 году аж они дебютировали. 이 DNA는 지난 9월 18일에 발매된 완전 최신곡인데 Эта песня, которую мы сейчас слушали, она самая свежая, она вышла вот прям вот совсем на прошлой неделе. 그 기사 본 적 있죠, 뉴스? О, 뉴스 봤어요. 이 노래가 네. 세계 여러 나라의 차트 상위권을 전부 휩쓸고 있대요. Эта песня дебютировала во многих странах, в чартах на первом месте, и уже много-много шума наделала. 네, 러시아하고 또 그리고 러시아권에서 살고 계시는 분들은 이 노래를 어떻게 들으셨는지 CIS권에서는 몇 위를 차지하고 있는지도 궁금하네요. Нам тоже интересно, на самом деле, в России и в русскоговорящих странах какие-то, если есть кей-поп-чарты или какие-то другие чарты, может быть, вы нам тоже подскажете, на каком месте приземлилась группа 방탄소년단 в вашей стране. 이 노래에 나온 가사들 중에 몇 개 단어 좀 볼게요. Сейчас разберем слова, которые в этой песне интересные есть. 첫눈. С первого взгляда, то есть первый взгляд. 바깥에서 오는 눈 내리는 거 아니고. Не первый снег, который идет. Помните, да, у нас такое выражение уже было? А первый взгляд. 혈관. Вены. 만남. Встреча. 수학. Математика. 공식. Уравнение. 종교. Религия. 우주. Космос. 아, 코스모스. 똑같다. 영어랑 똑같아. 섭리. Провидение такое вот. 운명. Предописание. 그러니까 섭리, 운명 어떻게 보면 뭐 비슷한. 비슷한. 예. 운명. Судьба.
증거, доказательство, 출처, источник, 숙명, тоже судьба опять, 우연, удача, 필연. необходимость, неизбежность. 우연하고 필연은 정반대의 뜻이죠. Немножечко разные, да, последние два слова по значению. То есть уйон — это удача, так повезло. Перен — это вот неизбежность, так нельзя было этого избежать, да? 사실 이 노래 가사에 혈관이라는 단어, 수학, 뭐 공식, 종교, 우주, 섭리, 뭐 이런 단어, 증거, 출처 이런 게 나오는 노래는 거의 만나볼 수 없어요. Практически невозможно найти песен каких-то даже вот в кей-попе, в которых бы в одном тексте встречались такие слова, как вены, математика, уравнение, религия, космос и вот все вот такое. 방탄소년단 BTS의 DNA였습니다. Мы слушали сегодня с вами песню группы BTS, которая называется DNA. 함께하는 코러스 이야기, 코러스 FM 듣고 계십니다. Вы слушаете Корос FM, и мы снова говорим о Корее и России. 이번에는 한국과 러시아의 시사상식으로 한국어를 배워볼게요. Давайте же посмотрим, что произошло на прошлой неделе у Кореи и России. 한국의 중소기업들이 지리적으로 가까운 러시아 극동 지역으로 진출하는 방안을 모색하기 위한 포럼이 열렸습니다. На днях открылся экономический форум представителей малого и среднего бизнеса Кореи, главным предметом обсуждения, на котором стало продвижение сотрудничества с Дальним Востоком России. 중소기업 중앙회는 지난 23일 러시아 이르크츠크에서 한국 중소기업 대표단과 이르크츠크 주재 한국 총영사, 한러 통상통일 전문가 등 70여 명이 참석한 가운데 2017 K-Biz 글로벌 포럼을 개최했습니다. 23 сентября в Иркутске собралось более 70 представителей малого и среднего бизнеса из Кореи, также представители Генерального консульства Кореи, российские и корейские специалисты в области торговли и предпринимательства, открыв тем самым международный форум, который называется K-Biz 2017. 러시아 극동 지역은 한국의 문재인 대통령이 지난 7일 개최된 제3회 동방경제포럼에서 기조 연설을 한 이후 관심이 높아지고 있습니다. Нельзя не отметить, что рост интереса к Корее в регионе возрос значительно после приезда в начале месяца во Владивосток президента Муна для участия в Восточном экономическом форуме. 당시 문 대통령은 가스, 철도, 항만, 전력 등 9개 산업 분야에서 한러 경제협력을 통해 동북아 경제공동체와 다자 안보 체제의 밑바탕을 만들자고 제안한 바 있습니다. Напомню, что тогда президент Мун предложил России сотрудничество в 9 различных направлениях, включая газ, электроэнергию, железные дороги, морские порты и прочее, как залог установления такого, скажем, сотрудничества и безопасности, обеспечения безопасности в регионе. 시사상식 중에 나온 단어들 좀 살펴볼게요. Давайте посмотрим, какие слова есть интересные в этой статье. 중소기업. Малый и средний бизнес. Вот в Корее в одно слово пишется. 이 러시아에도 이런 표현이 있나요? 중소기업? 있어요. 근데 따로도 있고 중기업, 소기업 이런. 워낙 큰 나라니까 개수도 많고. 우리 이제 대기업하고 상대되는 개념으로 네. 하고 지리. Это как противоположность вот большому бизнесу, да, в Корее. У них есть 대기업, то есть большие фирмы, большие компании. И вот 중소기업, это вот малый и средний вместе. Они в одно слово соединены. 네. 중자는 가운데 중자고요. 그쵸. 소자는 작을 소자예요. Если, как опять мы много раз говорили, смотреть на иероглифы, да, из которых все это идет, то чун — это иероглиф, который обозначает средний, со, соответственно, иероглиф, который обозначает маленький. Вот они вместе сложились, и получилось малый и средний. 계속 단어들 살펴봅니다. 네. 지리, География, 진출, продвижение, 통상, торговля, 통상은 뭐 무역하고 그쵸. 비슷한 네. 개념이고요. 시장, рынок, 철도, железнодорожное сообщение, 항만, порты, 전력, электричество, 경제, экономика, 협력, сотрудничество, 안보. безопасность.
네, 한국의 중소기업들이 러시아에 많이 진출을 해서 경제협력을 통해 양국 간에 더욱더 많은 교류가 이루어지기를 바랍니다. Продвижение малого и среднего бизнеса из Кореи на территории России, конечно, не может не радовать, поэтому мы надеемся на дальнейшее укрепление двусторонних связей. 함께하는 코러스 이야기, 코러스 FM입니다. С вами снова Корос FM, мы говорим о Корее и России. CIS 애청자 여러분, 한반도 뉴스를 통해 한국어를 배우는 시간입니다. Сейчас пришло время финальной части нашей передачи, где мы слушаем новости с Корейского полуострова. 이번 코너를 통해 한국어 청취 능력 향상과 함께 한반도 현안, 즉 남북 관계에 대한 시사상식도 키워나가시기 바랍니다. Мы надеемся, что эта часть передачи поможет вам не только улучшить свои слушательные навыки, но также стараться оставаться всегда в курсе событий, которые происходят на Корейском полуострове. 첫 소식입니다. Первые новости. 국제사회가 핵무기 개발 정당성을 거듭 강조하며 선제 공격 가능성까지 언급한 북한에 대해 제재와 압박을 강화할 것으로 보입니다. Мировое сообщество на фоне последних ядерных провокаций со стороны Северной Кореи требует усиления давления на страну посредством санкций и, конечно, не исключает возможности проведения превентивного удара. 북한 외무상 리용호는 9월 23일 제72차 유엔 총회에서 가진 기조연설에서 대북 군사적 압박에 선제 행동으로 대응하겠다며 위협했습니다. Между тем, 23 сентября глава МИД КНДР Ли Йонг Хо пригрозил США и мировому сообществу разрушительным ответом на давление, на такое давление на своего лидера. 하지만 미국 트럼프 대통령에 대한 원색적 비난 등의 연설 시간을 할애한 리 외무상에 대한 국제사회 반응은 싸늘했는데요. Однако своими громкими заявлениями и личными оскорблениями в адрес Дональда Трампа Ли добился лишь жестокой критики со стороны мирового сообщества. 이번 유엔 총회를 계기로 북한의 핵 미사일 도발을 규탄하는 목소리가 확대되고 있습니다. А на очередной сессии Генассамблеи ООН лишь вновь усиленно заговорили о необходимости полной денуклеаризации КНДР. 북한이 핵 미사일 개발을 중단하겠다는 뜻이 없음을 확인해 준 셈이어서 북한에 대한 외교적 고립과 국제사회 제재와 압박은 한층 더 강화될 것으로 전망됩니다. А поскольку никаких намеков на добровольный отказ от ядерных разработок со стороны северян не последовало, ожидается и дальнейшее ужесточение экономических санкций, и также усиление политического давления на КНДР. 특히 그동안 대북 제재에 미온적이었던 중국도 10월 1일부터 대북 석유 제품 수출 제한 등을 발표하고 대북 압박 본격화를 시사했는데요. 전문가들은 북한이 협상에 응하지 않겠다는 입장을 표명하고 추가 도발 가능성도 제기되고 있는 상황에서 북한에 대한 국제사회 압박이 강화될 것으로 관측하고 있습니다. Даже остававшийся до недавнего времени нейтральным в отношении санкций Китай в этот раз ответил северянам сокращением экспорта нефтепродуктов в Северную Корею, что, по мнению специалистов, может спровоцировать очередную провокацию со стороны КНДР, поэтому мировое сообщество готовится надавить на северян с новой силой. 다음 소식입니다. Следующие новости. 앞서 전해드린 대로 중국도 대북 제재를 본격화하고 있습니다. Как уже было сказано выше, Китай присоединился к экономическим санкциям против КНДР. 중국이 23일 금지 조치한 대북 수출 품목은 액화 천연가스 등 휘발성 가스 제품인데요. 정제 석유 제품에 대한 수출도 10월부터 제한됩니다. Как стало известно 23 сентября, с 1 октября этого года Китай серьезно сократит поставки всех нефтепродуктов в Северную Корею. 이는 유엔 안보리 대북 제재 결의안 2375호를 이행하는 것입니다. Этот пункт относился к принятому недавно Совбезом ООН новому пакету санкций против Северной Кореи. 북한의 주력 수출 품목이자 수입원으로 실크와 모직물을 포함한 대부분의 섬유 제품 수입 역시 전면 금지됐습니다. Китай уже полностью запретил поставки текстиля из Северной Кореи в свою страну, а также ограничит поставки энергоносителей и нефтепродуктов в Северную Корею. 섬유 제품 수출은 북한의 주요 외화 벌이 수단으로 꼽히는데요.
지난해를 기준으로 전체 수출의 25% 이상이 섬유 제품에서 나온 것으로 파악되고 있습니다. Как показывает статистика, Северная Корея очень зависела от экспорта, импорта с Китаем. По последним данным, за последний год нефтепродукты импортировались в Северную Корею в количестве 25% от всего импорта в Северной Корее. 유엔 안보리 제재와 함께 중국의 독자적인 대북 제재 움직임도 감지됩니다. С поддержкой Китая видится некое продвижение в санкционной политике ООН. 일본의 한 언론은 중국 중앙은행의 지시에 따라 북중 무역의 70%를 차지하는 랴오닝성에서 북한 계좌가 전면 동결됐다고 보도하기도 했습니다. Как сообщили японские СМИ, торговый оборот между Китаем и Северной Кореей составлял около 70%, что значит, что северокорейская копилка, так скажем, напрямую зависела от Китая. 뿐만 아니라 중국 일부 지역에서는 북한 노동자 고용 중단 움직임도 있는 것으로 보입니다. Кроме этого, кроме принятых Китаем мер, на территории Китая частично был введен запрет на дислоцирование северокорейских рабочих. 앞서 중국은 북한의 6차 핵실험 이후부터 유엔 안보리 회의에서 북한에 대해 규탄이라는 용어를 사용하고 있는데요. 중국이 안보리 공식 회의에서 북한에 대한 규탄이라는 표현을 쓴 것은 이번이 처음입니다. Все это стало ответом на 6-е ядерное испытание северян. До недавнего времени о денуклеаризации КНДР Китай на заседаниях Совбеза ООН даже не говорил. Теперь же это слово вошло в оборот и с китайской стороны. 이는 북한 핵 위협에 대한 중국의 한층 엄중해진 인식을 반영한 것으로 풀이됩니다. Это значит, что Китай всерьез признает угрозу, которую представляет собой ядерная программа КНДР. 이렇듯 그동안 대북 제재에 소극적이었던 중국이 북한에 대한 제재와 압박에 적극 나서면서 러시아의 행보가 더욱 관심을 끌고 있습니다. На фоне этого взгляд мирового сообщества еще пристальнее прикован к Китаю и России, так как эти две страны до недавнего времени активно в санкционной политике против КНДР не участвовали. 세르게이 라브로프 러시아 외무장관은 이번 유엔 총회에서 북미 간 일촉즉발의 긴장이 조성되고 있는 상황을 비판했는데요. 북한의 핵 미사일 모험을 조용히 지켜보는 것도 용인할 수 없지만 한반도에서 전쟁이 일어나는 것도 용인할 수 없다고 강조했습니다. На недавнем заседании Ассамблеи ООН Сергей Лавров, глава МИД России, раскритиковал, конечно, сложившуюся напряженную ситуацию на полуострове, заявил, что тихо наблюдать за происходящим уже нельзя, и войны на Корейском полуострове также допустить нельзя. 과연 러시아가 동북아 정세 안정과 북핵 문제 해결을 위해 어떤 역할을 하게 될지 주목됩니다. Сейчас все внимание сообщества приковано, конечно же, к Москве и тому, какую же роль она сыграет в решении ядерной проблемы КНДР. 끝소식입니다. Последние новости. 북한의 6차 핵실험 이후 국제사회에 북한 기피 현상이 확산되고 있습니다. После недавнего испытания водородной бомбы Северную Корею все больше называют страной, которую стараются избегать. 세계 각국에서 북한 외교관들을 페르소나 논 그라타, 즉 외교상 기피 인물로 지정해 잇따라 추방하고 있는데요. Во многих странах мира дипломаты из Северной Кореи объявлены персоной нон-грата. 스페인 마드리드 주재 북한 대사관은 스페인 정부의 이딴 추방 명령으로 외교관이 단 한 명만 근무하는 1인 공관으로 축소됩니다. В Испании, например, по указу правительства, половина дипломатов были депортированы из страны. Было разрешено оставить северокорейскому посольству только одно официальное лицо и одну официальную резиденцию. 앞서 멕시코와 페루, 쿠웨이트 정부가 자국 주재 북한 대사를 추방한 데 이어 독일도 자국 주재 북한 외교관 일부를 추방 형식으로 내보낸 것으로 전해졌습니다. Мексика, Кувейт, также Германия и многие другие страны точно так же, по примеру Испании, сокращают дипломатический состав северокорейской стороны в своих странах, а многие выдворяют северокорейских послов из страны совсем. 전문가들은 북한 대사를 추방하거나 외교관 수를 축소하는 행렬에 동참하는 국가들이 늘어날 수도 있다고 전망하고 있는데요.
여러 국가들의 북한 외교관 추방 조치는 북핵 불용에 대한 확고한 의지와 함께 북한의 지속적인 도발과 위협에 대한 강력한 경고로 평가됩니다. Предполагается, что и другие страны последуют этому примеру и выдворят послов Северной Кореи со своей территории, или же значительно сократят дипломатический штат КНДР в своей стране в знак своеобразного протеста и предупреждения КНДР за ядерные и ракетные провокации. 북한의 핵과 미사일 도발에 대해 양자 외교 관계로 북한을 압박하는 현상은 이례적인 것인데요. 국제사회가 북한의 6차 핵실험을 그만큼 엄중하게 인식하고 있다는 방증입니다. Разрыв двухсторонних отношений с КНДР многими странами говорит о серьезности положения и озабоченности мирового сообщества недавними ядерными испытаниями. 북한 대사 추방 외에 경제 고립도 이어지고 있습니다. Кроме депортации дипломатов и сокращения штата дипломатов идет также разрыв экономических отношений и своеобразная экономическая изоляция КНДР. 북한의 3대 무역국 중의 하나인 필리핀은 대북 무역 중단을 전격 발표했고 태국도 북한과의 경제 관계를 대폭 축소한 것으로 전해졌습니다. О разрыве экономических связей с КНДР недавно заявили правительства Филиппин и Таиланда. 대만도 9월 22일 성명을 내고 북한의 핵 미사일 도발에 따라 그 다음 주부터 북한과 무역을 전면 금지한다고 발표했습니다. 22 сентября к ним присоединилось и правительство Тайваня, сообщившее о запрете, введении запрета на торговлю с КНДР. 한편 세계 최대의 동영상 공유 사이트 유튜브는 북한의 인터넷 선전 매체인 우리민족끼리가 미국 법을 위반해 계정을 취소했다고 밝혔습니다. Даже видеохостинг YouTube, международный видеохостинг, в одностороннем порядке удалил все аккаунты северокорейских СМИ на своих серверах. 이렇게 외교적, 경제적 고립이 심화되고 있음에도 북한은 핵 미사일 개발을 계속할 것으로 보여 러시아를 비롯한 국제사회에 계속적인 후속 조치가 필요할 것으로 전망됩니다. Таким образом, продолжается дипломатическая и экономическая изоляция КНДР, в ответ на что, скорее всего, КНДР продолжит свои ядерные разработки. Посему все внимание сейчас обращено к России как к единственной стране в мировом сообществе, которая способна повлиять на Северную Корею. 오늘 소식은 여기까지입니다. На сегодня это все новости. 한반도 뉴스를 들으시고 북한에 대한 여러분들의 자유로운 의견들을 유튜브나 페이스북에 댓글로 남겨주시기 바랍니다. Обязательно оставляйте свои комментарии о прослушанном на наших страничках ВКонтакте, Фейсбуке или в YouTube. 좋은 글을 보내주신 분들께는 추첨을 통해 한국 아이돌 가수들의 최신 K-POP CD 등 푸짐한 선물을 보내드립니다. Как всегда, среди авторов лучших комментариев мы выберем тех, кто получит от нас разнообразные призы, включая даже новинки кей-попа, диски ваших любимых кей-поп-исполнителей. 대한민국의 수도 서울에서 함께하는 코러스 이야기였습니다. С вами был Корус FM, и мы вещали, как всегда, из Сеула. 주변에 K-팝과 한국 그리고 한국어를 배우는 데 관심 있는 분들 계시면 저희 프로그램을 많이 추천해 주시기 바랍니다. Если среди ваших близких есть люди, изучающие корейский язык, увлекающиеся корейской культурой, слушающие кей-поп, просто интересующиеся Кореей, обязательно рекомендуйте им нашу передачу. 저는 대한민국의 아나운서 원기범이었습니다. С вами был MC всей Кореи Вон Ки-бом, и я Олли. 네, 제 짝 올리 씨였고요. 네. 오늘도 고생 많으셨어요. 수고하셨습니다. 네, 애청자 여러분 고맙습니다. 늘 건강하시고 행복하시기 바랍니다. Спасибо, что были с нами. Будьте всегда здоровы и счастливы.